Друзья, всем привет, Рога на связи. К сожалению, да, не так часто я вам рассказываю про какие-то геймерские прикольные штуки, но, мне приехали классные игровые наушники, которые, кстати говоря, подойдут не только для ПК, но, естественно, и для смартфонов, и для планшетов, для мобильного гейминга. Поэтому сейчас я вам расскажу про эти замечательные наушники Seidos M-Power. Почему, в общем-то, стоит на них обратить внимание. Вообще, на самом деле, очень крутые, и, в общем, я теперь ими пользуюсь. Это мои основные игровые наушники. Сейчас обо всем поподробнее, погнали. Да, согласен, скорее всего, у многих сейчас складывается впечатление, что это реклама, и я изрядно буду нахваливать эти наушники, в общем-то, буду молчать о каких-то недостатках, но на самом деле, друзья, это не так, наушники реально крутые, я оставляю их себе в качестве основной своей игровой гарнитуры, и, в общем-то, расскажу сейчас и о всех достоинствах, и о недостатках. Да, ролик на правах рекламы, но, друзья, все абсолютно честно, ну, а тут, верьте или нет, как-то так. Начать, наверное, хотелось бы с ценовой категории и комплектации. Наушники являются, бюджетными, да, игровые наушники для компа за 2000 рублей. Я думаю, что сейчас это прям является бюджетным каким-то вариантом, но поверьте, здесь все далеко на более высоком уровне. Сейчас об этом обо всем поговорим. Ну и по комплектации тут, кстати говоря, тоже все очень хорошо, достаточно жирно. Естественно, это сами наушники. Далее есть переходник к компьютеру, есть набор наклеек с брендом, и что самое удивительное, в бюджетных наушниках есть набор сменных амбушюр из кожзама. Ну и как-то получается все очень весело. Теперь, собственно, к самим M-Power, как ощущаются, как выглядит и вообще, что здесь за материалы и стоит ли вообще как-то это все дело слушать. На самом деле наушники действительно годные, серьезно, вот сейчас без какой-либо иронии. Первое, наверное, что хотелось бы отметить, это амбушюры, да, в комплекте, как я и сказал вначале, идут из кожзама, но меня лично такой вариант не очень устраивает, потому что вы сами знаете, что и вентиляция страдает, и, скорее всего, через какое-то время данный материал начнет лопаться, сыпаться и, в общем-то, будет совсем не очень. А так здесь стандартные идут тканевые, и вот это вот, слушайте, это прям на самом деле большой плюс. Да, головье здесь из кожзама, и, возможно, через какое-то время оно тоже начнет лопаться, и будет совсем не очень все это дело приятно. И тут, наверное, кроется один из первых недостатков. Мне, наверное, хотелось бы, чтобы оголовье тоже было из ткани. В общем, это мои придирки. Кстати говоря, здесь сверху есть вышивка бренда Seidos, поэтому, достойно. Ну а так, наушники из нормального черного матового пластика, есть элементы из алюминия, это конкретно сам каркас наушников. Ну и, в принципе, ушки не такие тяжелые, то есть, в принципе, я в них играл и 2 часа за ПК, и голова у меня вообще никак не устала, ни уши, ни голова. Далее, соответственно, есть пульт управления, здесь есть колесо, которым мы можем менять громкость наушников, оно так достаточно тяжело крутится, очень приятно, есть кнопка, которая позволяет отключить, в общем-то, выдвижной вот такой микрофон, и, в принципе, окей. Также сам кабель из тканевой оплетки, и, в принципе, за 2000 рублей по качеству материалов и по исполнению, по-моему, наушники получились прям, действительно очень хороши. Ну и теперь, наверное, еще по поводу некоторых особенностей и достоинств M-Power. Данные наушники можно без какого-либо труда использовать с вашими мобильными девайсами, то есть если вы там любите гамать в PUBG, то просто без проблем взяли, подключили. Наушники работают, естественно, выдают тоже максимальный звук, вообще кайф. Ну и тут как раз самое основное, это удобство использования, так как наушники имеют еще дополнительный переходник, то есть у гарнитуры есть собственный кабель, который, в общем-то, и с пультом управления, на конце у нас с вами мини-джек, и в комплекте как раз для вашего ПК идет дополнительный переходник, то есть, как некий удлинитель. Подключайте наушники к мини-джеку, а там уже на другом конце у нас с вами находится 2 разъема, один, естественно, под наушники и другой под микрофон. Так вот, так как у наушников кабель не является длинным, то у меня, например, вот этот переходник находится прямо на рабочем столе, то есть я без каких-либо трудов там не лазить куда-то за стол, да, там за ПК что-то отсоединять, прямо со стола просто взял, отсоединил наушники, подключил к своему iPad, зашел в PUBG, там что-то вообще погамал. И красота, серьезно, вот это удобство использования, поэтому наушники можно использовать как для ПК, так и, в общем-то, для ваших мобилок, подключить, опять же, там к Xbox, к консолям. Поэтому вот так прекрасно и замечательно. Ну и, наверное, хотелось бы еще из особенностей отметить. Далее, прямо с пульта вы можете отключить здесь микрофон, который есть в ваших наушниках, если он вам, в общем-то, не нужен. Ну и, в принципе, сам микрофон, он нормальный, серьезно. То есть такое решение, скорее всего, не подойдет для записи летсплеев, стримов. То есть здесь уже нужно будет что-то покупать другое, но для того, чтобы пообщаться с кем-то там, например, в Дискорде, где-то во что-то как-то поиграть, то такой микрофон более чем, и звук здесь, действительно нормальный. Плюс удобная выдвижная конструкция, поэтому, когда нужно, достали, убрали, никаких абсолютно проблем нет.
прям хорошо. Ну что, переходим к самому основному. Это звук Seydes Empower, да, что вообще и как стоит ожидать от наушников за 2000, причем тут очень жирный получается набор, вроде как производитель должен был сэкономить на звуке, но получается, что вообще не так. То есть у этих наушников, во-первых, что стоит отметить, есть низы, далее немного, я бы сказал, наверное, какая-то сомнительная, слабенькая середина, вообще не знаю, в принципе, необходима ли она для игр, да, потому что все-таки наушники не для прослушивания музыки, а конкретно для того, чтобы в CS-ку-то зашел и вообще все шаги и прочее остальное слышал. И удивительно, есть верха, то есть если вообще в принципе проще, то наушники выдают очень приличный звук, и через них даже можно послушать спокойно музыку, то есть серьезно, в игры реально погружаешься полностью, потому что вот так вот ты их когда надеваешь, то в принципе все, что происходит вокруг, у тебя достаточно так нормально глушится, плюс здесь есть бас, здесь очень глубокий звук, то есть серьезно, если ты играешь в какую-то игру, будь это спортивный симулятор, будь это, я не знаю, какая-то сюжетка, будь это онлайн-шутер и там что-то еще, будь это игра с открытым миром, какой-то живой природой, ты все равно будешь максимально глубоко слышать эту игру, и в принципе ты полностью в нее погружаешься, это реально классно, и звук для игр здесь хороший, серьезно. Может быть, для музыки немного как-то сомнительный, хотелось бы, наверное, немного другую настройку эквалайзера, но для игрушек вот эта штука очень даже подходит, а особенно за эти деньги. Да, возможно, тут стоит отметить то, что наушники не прям очень громкие, то есть, в принципе, если ты выкручиваешь звук на максимум, ну, возможно, хотелось бы тебе еще громче, но, скорее всего, наушники просто настроены так, что на максимальной громкости вы слышите звук без каких-либо искажений. Но, пожалуй, о недостатке не могу не сказать. Если выкручиваете громкость на всю, играете в игру, слушаете уж тем более музыку, то все, что вокруг вас, и те люди, которые вокруг вас, они будут слышать, что у вас там происходит, причем достаточно не слабо. Да, такая проблема, в принципе, такого типа наушников, но понятно, что если мы выберем с вами что-то более премиальное, то там это все дело будет достаточно тише. Ну, в общем, в принципе, если среднее что-нибудь там подрубить, играть в какую-то игру, ну, нормально. Думаю, никого раздражать особо не будет, но просто имейте в виду, что вот как бы на максималочке все вокруг будут слышать, что у вас вообще там. Seydes Empower, ну что, итог, я достаточно активно тестил эти наушники и, естественно, играл в какие-то игры, слушал через них музыку, и, в принципе, у меня о них сложилось очень положительное впечатление, да, вопрос, сколько они проработают, там, надежность микрофона, да, потому что у многих наушников это проблема, через какое-то время летят микрофоны, но, в общем, здесь покажет только время. Ну, а так, в целом, наушники за 2000 рублей, просто реально, если честно, это пушка. Серьезно, наушники очень классные, да, понятно, что малоизвестный бренд и все такое, но, в принципе, по дизайну нормальные, то есть, если у вас дома сетапчик, особенно, да, там, синий-черный, то вообще супер. Тканевая амбушюра, хороший действительно звук, достаточно глубокий, который позволяет вас погрузить реально в игры. У меня голова, уши, все остальное от этих наушников от долгого использования не устали. То есть, в принципе, по какой-то эргономике и все такое, здесь все очень классно. Есть микрофон, есть удобный переходник, да, то есть быстро там взяли, достали, там в iPad подсоединили, в PUBG, в Mobile там погоняли и все супер. Seydes Empower оставили у меня очень положительные эмоции, я оставляю к себе, это мои основные игровые наушники, мне они безумно нравятся, поэтому, в общем-то, если что-то с ними случится и так далее, я, естественно, запишу для вас дополнительный ролик, может быть, через какое-то время еще будет там опыт эксплуатации и все такое, поэтому, конечно же, ссылочку оставлю в описании, поэтому, друзья, переходите, покупайте эти наушники у нас в России, также, естественно, в описании под товаром находите отзывы, читайте отзывы от других людей, что пишут покупатели, поэтому, в общем-то, ну, я остался лично очень доволен, вот такое получилось видео, друзья, выбирайте правильную технику, скоро увидимся, пока-пока.